Наконец-то сподобились развести костер. Первый раз нашли удобное местечко, чтобы вот можно было приготовить пищу горячую. А собственно говоря, до этого и некогда было. Все ездили, смотрели. Где ночь застала, там и ночевали в машине. А здесь остановимся дня на 2. Червяков уже накопали, будем рыбачить. Буран не дождался, пока пищу приготовят. Залез в машину. Вон она, морда. И сказал, что будет спать. Потому что он километров 15, наверное, через перевал бежал бегом и вверх, и вниз. Ну, еще и отвлекался на бурундуков, на всяких. Лапы устали. Правильно, проводисты пропадом такая жизнь, да?